Здравствуйте, приветствую вас на моем канале. У меня игровая тематика, обзор и распаковки электроники, светильников. В сегодняшнем обзоре у меня представлено. Сегодня получил декоративный камин, светильник. Очень красивый, давайте его посмотрим. Подпишись на канал, поставь лайк. В следующем видео будет следующий декоративный камин. Давайте. Стоит всего 1000 рублей. Одна пломба уже почему-то открыта. Здесь у нас пенопласт. Убираем. Ребят, такая вот красота. И сейчас я ее поставлю. Очень легкий. 42 сантиметра длиной. И второй получил в следующем видео. Я его покажу. Немножко поменьше. Декоративный камин. Светильник. Лампа камин. Это не настоящий камин, ребят. То есть это имитация живого огня. О, красиво. Единственная сетка, вот эта решетка. Сейчас посмотрю, видно там вам. Да, видно. Вот эта решетка, ребят, на любителя. Ведь не было просто стекло. Тут стекла нет, просто вот решетка вот такая вот. Продается в наших маркетплейсах. 1000 рублей всего. Даже дешевле немножко. Вот. Ну, давайте его включим. Он работает от сети, ребят. Я давно смотрел, еще когда в Турции жил. Я смотрел вот на такие камины, они были поменьше, но они все от батареек были, и мне не нравилось, потому что батарейки быстро садятся. А этот у нас работает. Вот тут такая вот приблуда. То есть нужен свой блок питания. Так, сейчас я принесу. Так, вот шнур. И вот я взял, у меня был блок питания. Один разъем быстрой зарядки, два обычных. Сейчас вот мы быструю зарядку включим. Так, давайте посмотрим. Так. Так, теперь надо найти место. Он тут стыкается. Что просто. Сейчас одну секундочку, ребят. Вот он нашел. Вот я воткнул. Да, он сразу стал гореть очень красиво. О, огонь просто чума.
О, красавчик. Вот еще раз коробочку. Тут никак не. Вот, ладно, коробка. Так, давайте. Главное не коробка, а то, что в ней. Вот такая вот, ребят, красота. Давайте я поближе вам покажу. Вот, вот. Шумит тихонечко. Красиво. Есть такие много продают, но, ребят, не у каждого красивый эффект. Ребят, здесь у него декоративная отделка, вот мне нравится. Продают, есть в продаже просто вот квадратная рамка черная, вот это некрасиво. А здесь вот такой декоративный отделок, действительно эффект настоящего живого камина и пламя, как настоящий угли. Ну вот, супер, ребят. Очень советую. 930 рублей, ребят. 930 рублей. Кстати, за эти деньги можно купить такой еще с настоящим камином. То же самое. Но он не такой красивый будет, и камины там под вопросом качества. А здесь как бы, ну, очень. Ой, ну, прям как настоящий живой камин, ребят. Легкий, очень легкий, 42 сантиметра. И, ребят, он хотя бы, ну, немножко побольше. Подают вообще маленький. Ну, не то. Этот хоть действительно побольше размером и действительно как настоящий. Ну, прямо очень советую, ребят. Берите 930 рублей, деньги небольшие. Вот. Подпишись на мой канал, поставь, пожалуйста, лайк. И в следующем видео выложу второй такой камин у меня. Привезли. Сейчас я покажу коробку. Вот, ребят, мне еще такой вот привезли. Я получил оба сразу. Вот. Тоже 1000 рублей. И в следующем видео мы его посмотрим. Подпишись на канал, поставь лайк.